Здравствуйте, участники чата. Я хочу поделиться сегодня своим результатом. У меня результат получился как-то всего за 2-3 дня. Я взяла эту продукцию, потому что здесь каждый момент нужен. Один в семье, например, антипаразитарная. У меня муж страдает сердечно-сосудистыми заболеваниями, поэтому я купила полный пакет продуктов, а для себя я купила дыхательный бальзам. Я долгие годы мучилась каким-то кашлем, врачи не могли определить, что это. Вроде бы бронхит, не бронхит, но снимают рентген, бронхита нет. Снимают рентген, ничего такого нет, легкие, чистые. Но кашель всегда меня мучил. Чуть-чуть простынул, начинается кашель и не останавливается. И смотрите, что получилось. Я всего 2 дня пропила, утром и вечером по 1 чайной ложке. Вот дыхательный бальзам. Я решила постепенно по одной пропивать отдельно каждую. На 3-й день в 4 часа ночи я проснулась от того, что меня начал душить кашель. Побежала в ванную. Сначала я отхаркнулась. Потом через некоторое время мне показалось, что еще раз надо выплюнуть. И опять начала кашлять, и выплюнула я маленький серенький червячок. Вот как в яблоках бывает червь, он желтого цвета, а этот был серого цвета, то есть действительно это паразит, который внутри сидел. А сегодня я пришла на работу и смеюсь, говорю, как будто мне что-то здесь, мой один жилец ушел, какая-то пустота. То есть я перестала, у меня ушла отдышка и вот это хрипение ушло. Вот такой результат я получила. Единственное, что я неправильно сделала, это было ночью 4 часа. Я испугалась, что с меня упал червь и не сфотографировала. Надо было мне сфотографировать и показать. Вот такой хороший результат я получила. Представляете, сегодня уже, следующий день я проснулась, и у меня не было ни отдышки, и ночью у меня кашель не душил. Спасибо за внимание.